Срібний призер чемпіонату України, одеський жіночий баскетбольний клуб «Інтерхім Зюшор» імені Літвака, приступив до перших тренувань після літніх канікул. Втім, розпочати нашу бесіду з головним тренером Інтерхіму Іриною Щепакіною ми вирішили зовсім не з баскетболу. Я знаю, що у вас літом родився внук, і ваша дочка Таня, теж освітаниця нашої школи. Як у вас там все добре? Да, все прекрасно. Месяц уже ребенку. Ну, чувствует себя хорошо, все, все прекрасно. Баскетболистом будет, как первое впечатление? Нет, ну там строятся планы, там еще. Папа, в общем-то, очень любит баскетбол, хотя он не профессиональный баскетболист, но в планах у него, конечно, чтобы он играл только в НБА. На жаль, поки що не визначені остаточно формат та терміни проведення чергового жіночого чемпіонату України. Тому дівчата з Інтерхіму подій не форсують, займаються на тренажерах, бігають кроси, потроху відновлюють навички роботи з м'ячем та командні взаємодії та роблять усе аби підійти до нового сезону у оптимальній спортивній формі. Ти пропустила багато часу за травми, як зараз здоров'я. К сожалению, сейчас не очень хорошо, но я стараюсь тренироваться и надеюсь, что все будет у меня лучше. И буду продолжать играть, надо играть, потому что целый сезон я пропустила, и мне нужно наверстать упущенное. Как ты себя чувствуешь в команде, на какой позиции ты будешь играть? У нас, в общем-то, омоложение немножко будет, наверное. Да, многие девочки, к сожалению, покинули. У нас, надеюсь, что ненадолго. Ну и первый номер буду стараться играть. Ну, конечно, настроение у них хорошее, но тяжело втягиваться. Это так и сразу заметно, кто летом тренировался, кто поддерживал форму, кто нет. Но я думаю, что еще время есть. И мы это все наверстаем и в командном режиме, и индивидуально с игроками. Поэтому Вроде как никаких таких серьезных травм нет, но сегодня еще несколько человек не, еще не присутствует, поэтому я еще разрешила там не, не, не присутствовать на тренировках, но поэтому мы соберемся уже вплотную, наверное, чуть-чуть-чуть-чуть-чуть-чуть еще позже, ну, полным составом. Ну, я так понимаю, что несколько человек все равно не будет, потому что у вас кто-то собирается мамой стать? Да, есть такое у нас. Дина Матвеева пришла, поставила меня в известность. Настя Богданова вышла замуж. Скорее всего, вообще закончит играть в баскетбол, потому что у нее тоже планы такие есть, стать мамой. Вот. Ну, еще так, в общем-то, ничего пока не известно, но, конечно, хочется, чтобы состав сохранился. Ветераны наши будут еще играть. Алиса Сыромятникова, Жанна Лиходед. Ну, это такие бойцы, что я думаю, что они помогут команде. И с Жанной разговаривала, с Алисой еще нет, но я смотрю фотографии, которые в соцсетях. Она очень активно проводит э, лето, и поэтому я думаю, что она в прекрасной форме, а наверстать ей, восстановить бросок и все, там это навыки восстановить, это не такая большая проблема. Поэтому я надеюсь все-таки, что Алиса поможет команде. Зазначимо, що далеко не усі гравці Інтерхіму влітку відпочивали від баскетболу. Юлія Сергеєва, Христина Карп та Юлія Мусієнко грали у складі збірних України у чемпіонатах Європи у вікових категоріях до 18 та до 16 років. Нас ну, го числа почалася зборна, і би вона закончилась 20-го числа августа. Удалось отдохнуть где-то 3-4 дня, потом сразу начались тренировки, одесской командой на «Динамо». То есть ты, получается, практически не отдыхала от баскетбола? Да. Какое настроение перед новым чемпионатом? Чего ты от него ждешь? Отлично, много сил. Жду только золотую медаль. Ну вот нам сейчас сказал тренер, что Матвеева выпадает. Судя по всему на этот сезон, то есть ты будешь главным и единственным центровым, наверное, в команде. Как готова? Да, буду очень сильно стараться. Нужно не подвести команду и тренера. Ты уже не первый год в команде, ты уже чувствуешь себя так сказать, полноценным взрослым игроком. Да, чувствую. Лето я провела отлично, была в сборной Украины, были тяжелые тренировки, и вот недавно только приехала и отдохнули недельку и опять приступили к тренировкам. Сейчас как уже вот немножко входите в форму? Да, тренируемся. Вот э, на Динамо тренировались, бегали кроссы там. И вот перешли только что в зал. Ну, тренажеры я видел. Да, тренажерная тоже началась. Как есть? Да. Как ты думаешь, как сложится сезон для команды? Ну, понятно, что еще никто не знает, как он вообще будет проходить. Но в целом, вот настроение у девочек, у тебя. Ну, надеюсь, мы выступим хорошо. Девочки настроены. І у них теж хороше настроєння, вони добре провели літо і готові до бою. З'явилось у одеської команди і нове поповнення у особі Марії Хомко. Дівчина 2000 року народження. Раніше займалася дзюдо та легкою атлетикою. А зараз на неї покладають великі надії тренери зюшур імені Бориса Літвака. Ну, це дві вторая тренування. Вот. Дело в том, что она ну, хороший материал, очень хороший ребенок, поэтому у нее огромное желание. Поэтому мы будем с нашим тренерским составом полностью ну, вместе работать так, чтобы как можно быстрее она научилась там, ведению, броску хотя бы элементарному, потому что и помогла команде 2000 года. В Європейській лігі в чемпіонаті, тому я думаю, що це на будущее в общем-то нашого женського баскетбола у сезоні 2015-2016 років інтерхім вирішив не обмежуватися лише національною першістю. Одеський клуб подав заявку до Балтійської жіночої баскетбольної ліги, де виступають команди з прибалтійських країн Білорусі та Казахстану. Планируем, потому что надо расти. Украинский чемпионат. Ну, сказали, что он начнется в середине октября, но неизвестно, сколько команд будет, какая система. И, а расти так надо, все равно мы что в общем-то, своих детей воспитываем и чтобы они к чему-то стремились. Поэтому для нас это будет очень большой шаг, можно сказать, вперед. известно, когда там старт соревнований? Ну, это, наверное, скорее всего, будет ноябрь, ноябрь, декабрь, где-то февраль. Потому что, э, получив расписание, мы будем согласовывать с расписанием украинским. И э, я думаю, что это не будет влиять сильно на... Э, ну, на перемещение наше, потому что ну, мы игры, играть, наверное, будем больше выездные игры. Я не знаю, как команда, это будет все на совещании решаться. Вот, поэтому точно сказать не могу. Ну, и расписание тоже точно сказать не могу. Но я думаю, что это все-таки будет ноябрь-декабрь. Настроение отличное, боевое. Уже после трех месяцев соскучились за баскетболом, соскучились за залом. Вот с огромным энтузиазмом начинаем тренировки. Вашу команду заявили в Балтийскую лигу. Вам придется играть с командами из других стран, в другие страны ездить на игры. Как настроение? Знаете, нас эта новость очень обрадовала, так как мы уже не первый сезон хотели бы поучаствовать. Там, так как так чемпионат у нас не достаточно сильный, я бы так сказала, мало соперников ну, достойного уровня, с которыми можно сражаться. Вот. И поэтому нам очень интересно будет принять участие в этом турнире. Я думаю, что это даст нам много опыта и вообще как бы достаточно такой положительный, я считаю, момент. Початок матчів чемпіонату України, як і сама його формула, поки що не визначені. Тим не менше, інтергім з дюшор імені Літвака буде потроху нарощувати свою підготовку та вже планує перші спаринги ну, зборами. вряд врядлі бомділа ну тренуватися по дві тренування в день. а той час. Сегодня день знаний, завтра день города, а уже пятницу будут две тренировки в субботу. То есть мы уже на следующей неделе будем уже в полном режиме работать. И спарринги, да, звонили звонили мне тренера из других команд. Ну, то есть Винница в двадцатых числах, я думаю, что мы проведем или спарринг, или может какой-то маленький турнирчик в Одессе. На какой срок вы рассчитываете вывести команду уже на полную форму? Хотелось бы, конечно, к Балтийской лиге и удержать. Но все-таки, если будет система чемпионата, как в прошлом году, не хотелось бы форсировать события, потому что все-таки целый год это очень сложно, держать команду в форме. И к концу сезона надо подготовить так, чтобы где-то уже февраль, март, конец февраля, март, апрель, уже игроки были в максимально хорошей форме. Від імені усіх одеських любителів баскетболу ми бажаємо дівчатам з інтерхім з дюшор імені Літвака та їх наставникам якнайкраще підготуватись до нового сезону, гідно показати себе у Балтійській лізі та, як мінімум, повторити свій срібний успіх у новому чемпіонаті України.